Доброго времени суток. Получил нож Бирюкова. Номер 7. Новинка. Сталь CPM S90V. Большой такой нож. На сайте есть характеристики, но в целом общая длина примерно 24. Длина клинка 10,5. Нож был не заточен. Специально попросил, чтобы не точили. Заточил его сам. Получилось сведение где-то 0,2-0,3. Там я не смог намерить. Ну, не больше там 0,03, это точно. Вот. В общем-то, титановая рукоятка. Нож очень легкий. Очень легкий ножик. В руке вот выглядит примерно вот так. Рука у меня средняя. Ну, для сравнения, чтобы было примерно понятно, вот так выглядит эндуро. Это эндуро. Вот так вот выглядит миля. То есть и по рукоятке, и по длине клинка миля поменьше. Вот так выглядит Чебурков Ворон. Нож изумительно легкий и очень-очень резучий. Прямые спуски. Нож поставляется в кожаном чехле. Приятная, мягкая на ощупь кожа. Мастерская Андрея Бирюкова. Итак, тестовое яблочко. Изумительный рез. Забыл проверить бумажку. Ну, нож даже вот мокрый. Нож до бритвенной остроты наточен. Миля на тестовом яблочке. Ну, миля тоже, конечно, не отстает, но здесь как бы рез, ну, наверное, одинаково, пожалуй, на тактильных ощущениях. Но рез просто агрессивный, изумительный. Миля у меня на CPM S110V. Тоже не отстает, конечно. Посмотрим сырок. Миля. Чебурков миля. Пожалуй, чуть-чуть получше, мне кажется. Да, по твердому, по сырку, конечно. Ну, это такой тест экспромтом, поэтому в целом отлично тоже режет. Вот такой вот приятный, очень легкий нож. Титан. Прям цельный кусок титана. Титановая клипса. Рекомендую к покупке. Если вам понравилось видео, ставьте лайк.